В одном королевстве жил старый король. Впрочем, не такой уж он был и старый, а слабым и немощным больше прикидывался, так как ему надоело управлять государством и хотелось отдохнуть от королевских забот. Поэтому он позвал к себе в спальню 3 своих сыновей и, лежа на кровати, дабы показать детям, в каком плачевном состоянии он находится, еле слышно объявил: «Дети мои, вы же видите, как я слаб. Я даже говорю с трудом. Пришло время одному из вас стать моим преемником. Один из вас должен жениться и стать королем». Он посмотрел на сыновей, ожидая их реакции, но наследники только переглянулись и уставились в пол. Все они были красавцы, вроде и не глупые, а вот если присмотреться, то и нет ни одного толкового. Старший сын Эдвард прочитал все книги в королевской библиотеке. Неплохо пишет стихи, но вот уже 2-й год бьется над поэмой, никак не может дописать. Заперся в своей комнате, сидит как паук в паутине. А когда выходит к королевскому столу, все начинают чихать, так он пылью зарос. Королева вначале пыталась извлечь сына из паутины, и на рыбалку возила, и в картинную галерею, и в ботанический сад. Ничего не помогло. Эдвард не интересовался абсолютно ничем. Королева оставила свои попытки и смирилась. Среднего сына, когда он родился, назвали Ричардом, но из-за своего неугомонного характера принц уже в детстве получил прозвище Задира. Со временем все забыли, как его зовут, и прозвище стало именем. С детских лет Задира научился драться на шпагах. Он забавлялся тем, что прятался за шторами и колол всех проходящих мимо. А когда его научили стрелять из лука, Задира придумал себе новое развлечение. Он забирался на крышу дворца и сбивал стрелами шляпы с проходящих мимо вельмож. Слава богу, стрелы у него были с тупыми концами, а то мог и поранить кого-нибудь. С возрастом нрав принца становился все неудержимее. Целыми днями он пропадал где-то со своими дружками. И если где-то случалась большая потасовка, зачинщиком всегда был Задира. Младший принц Роберт, а проще Робби, не любил ни читать, как Эдвард, ни драться, как Задира. Его привлекали музыка, танцы и красивые веселые девушки. «Эдвард, отец хочет, чтобы ты стал королем», — объявила королева. Она думала, что сын обрадуется, а младший огорчатся, но вышло наоборот. Задира и Робби улыбнулись и вздохнули с облегчением, а Эдвард стал похож на приговоренного к смерти. «Почему я?» – спросил он. «Я не хочу и не могу жениться. Я не женюсь, пока не допишу поэму». «Значит, умрешь холостым», – мрачно заявил Робби. «Тогда ты, Задира, должен стать королем», – предложила мать. «Я?» – у него глаза на лоб полезли. «Я не могу. Ну какой из меня король? Я тут же объявлю кому-нибудь войну. А жена? Да я прибью ее в первую же ссору». Королева взглянула на Робби, и он тут же перестал смеяться. «И не смотри на меня, мама, я не буду королем. Ты сама сколько раз говорила, что из меня ничего путного не выйдет. Я ведь оболтус, и жениться мне еще рано». «Как же вам не стыдно?» – королева чуть не плакала. «Ваш отец умирает, а вы...» Эдвард и Задира виновато опустили головы, а Робби отвел глаза в сторону и увидел картину на подставке, накрытую чехлом. Он снял ткань и остолбенел. Так красиво была девушка, изображенная на портрете. Она смотрела прямо на Робби выразительными темными глазами
и слегка улыбалась. «Ух ты!» – только и смог сказать он. Братья обернулись и застыли, пораженные красотой незнакомки. «Кто это?» – восхищенно спросил Робби. Папа-король махнул рукой, забыв, что слишком слаб для такого сложного телодвижения. «Это соседская принцесса Гортензия. Я хотел, чтобы один из вас женился на ней. Она станет прекрасной королевой». «Знаешь, папа, а я передумал. Я согласен быть королем», – заявил Робби. «Мал еще», – возразил Задира. «Это я женюсь на ней». «Ты же говорил, что будешь бить свою жену и воевать с кем попало», – защищался Робби. «Ничего, перевоспитаюсь». «Не понимаю, о чем вы спорите», – Эдвард мягко улыбнулся. «Я старший, я и стану королем». «А твоя поэма?» – в один голос крикнули младшие братья. «Допишу по дороге к невесте». «Никуда ты не поедешь», – воскликнул Задира и вытащил шпагу. «Дети мои, остановитесь!» – закричала королева, когда Робби бросился их разнимать, и завязалась драка. «Вы все трое поедете к принцессе Гортензии. Пусть она сама выберет одного из вас. И без драк, пожалуйста», – строго приказал отец и сел на кровати, забыв, что он смертельно болен. Вот так, влюбившись в принцессу Гортензию с первого взгляда, братья собрались в дорогу. Каждый был уверен в своей неотразимости и в том, что принцесса выберет именно его. Выехав на рассвете из родного дворца, принцы остановились на распутье. Все три дороги вели в соседнее королевство, но одна была прямая, а две окружные. Братья могли бы все поехать прямо, но они уже и так успели переругаться и знали, еще чуть-чуть и без драки не обойдется. Поэтому кинули жребий, вытащили из шляпы 3 бумажки и разъехались, договорившись встретиться в трактире у дворца принцессы Гортензии. Эдварду повезло больше всего. Он поехал по прямой и самой короткой дороге. Сразу же после границы начались знаменитые вишневые королевские сады, обнесенные высоким забором. Вдруг из-за забора донесся приятный девичий голос. Незнакомка вслух читала стихи. Эдвард остановил коня и заслушался. Он знал эти стихи наизусть, а слушал, как в первый раз. Так хорошо она их читала. Но внезапно девушка сбилась и замолчала. Принц не выдержал и перемахнул через забор, чтобы подсказать ей нужные слова. Он увидел среди деревьев маленькую беседку. В ней сидела красивая девушка с грустными карими глазами, по которым было видно, что она недавно плакала. Увидев Эдварда, девушка не испугалась, а скорее удивилась. «Прошу прощения, сударыня, но позвольте вам напомнить строки этого прекрасного творения о любви, которое вы так замечательно декламировали». «Ах!» – воскликнула девушка. «Как бы я хотела, чтобы и меня кто-нибудь так полюбил, крепко-крепко и на всю жизнь». Она была такая хрупкая, нежная и печальная, что Эдварду захотелось ее обнять и успокоить. С большим трудом он сдержал свои порывы. Принц достал из дорожной сумки книгу стихов и протянул девушке. «Возьмите, я хочу вам подарить этот сборник. Тут есть и тот стих, который вы читали». Глаза девушки засияли от радости. «О, я так люблю стихи! Спасибо! Я даже не знаю, кого благодарить. Как вас зовут?» «Это не имеет значения», – потупился Эдвард. Принц решил не знакомиться с девушкой, ведь как-никак он ехал жениться. Попрощавшись, Эдвард отправился дальше.
Средний брат вытянул бумажку со словом «лес». Это означало, что он должен ехать по левой дороге, через лес. Задира ехал среди высоких деревьев, отважно глядя по сторонам. Он с нетерпением ожидал нападения лесных разбойников, потому что уже целый день ни с кем не дрался. И вот за деревьями послышался звон шпаг. Принц увидел, что на дороге стоит карета, и человек в красном плаще отбивается от 3 бандитов. В том, что они бандиты, принц не сомневался, ведь они втроем напали на одного. «Держитесь, сударь, я иду к вам на помощь». Человек в красном плаще взглянул на него из-под низко надвинутой шляпы и вновь принялся отбивать атаки противников. «Не лезьте, сударь», — сказал он. Голос был совсем юным, и Задира еще больше разозлился. 3 мужчин дерутся с мальчишкой, просто необходимо помочь. Через 2 минуты бандиты были повержены и связаны. Задира ожидал благодарности от молодого человека, но тот лишь гневно взглянул на своего спасителя и начал развязывать бандитов. «Что вы делаете?» – удивился принц. «Они же опять на вас нападут». Юноша в красном плаще хмыкнул и снял шляпу. Из-под нее неожиданно появился пышный каскад длинных каштановых волос. Задира обомлел. «Так это же девушка!» «Вы действовали из лучших побуждений», — сказала она, «и поэтому я дарю вам жизнь. Но лучше не попадайтесь мне больше на глаза». Старший бандит подошел к Задире. «Граф Нортон», — представился он, — «а это мои сыновья и младшенькая Виктория. Вы не сердитесь на нее. У нас был уговор. Если Виктория одолеет нас 3, то поедет в столицу на праздник, а вы появились совсем не кстати. Но я восхищен вашей ловкостью и приглашаю в свой замок отобедать». Задире стало стыдно, что он так облапошился, поэтому пообещал приехать на днях и ускакал. А Робби ехал по проселочной дороге, минуя одну деревню за другой. Где-то на середине пути он проголодался и решил заехать в небольшой городок, чтобы перекусить. Он медленно ехал по базарной площади, высматривая красивых девушек. Пирожки горячие, с мясом, с грибами, с капустой. Принц обернулся на голос и увидел хорошенькую девушку с толстой золотой косой и корзинкой горячих ароматных пирожков. «Эй, красавица!» – позвал он. Девушка подошла и улыбнулась. Она была очень миленькая, и Робби купил у нее все пирожки. Он спешился и уселся рядом с пирожницей. «Как тебя зовут, красавица?» «Кэтрин», — ответила девушка. «Ты живешь в этом городе?» «Нет, рядом, на мельнице». «Стало быть, твой отец мельник?» Кэтрин погрустнела. «Я сирота и живу у дяди». «Ах, сударь, знали бы вы, какой он скупердяй! Каждым куском меня попрекает. Вот я и решила печь пирожки и продавать. Накоплю денег и уеду в столицу». Робби спросил: «А что, красавица, хочешь прямо сейчас отправиться в столицу?» «Да я с радостью, сударь». Тогда Робби вскочил на коня, впереди усадил девушку, и только их и видели. В трактире с названием «Синий дятел» старшие братья уже ждали Робби и очень удивились, увидев его с красивой, но бедно одетой крестьянкой. «Знакомьтесь, это моя подруга Кэтрин, а это мои братья-принцы». Девушка очень расстроилась, когда узнала, что Робби приехал жениться на принцессе Гортензии, но виду не подала. В трактире принцы привели себя в порядок и отправились во дворец.
Их встретил сам король, отец Гортензии. Узнав цель их визита, король скривился. «Вы действительно хотите жениться на Гортензии?» «А что в этом удивительного? Она ведь такая красавица», — сказал Эдвард. «Красавица-то красавица, но характер уж больно тяжелый. От нее все женихи разбегаются». «Вы думаете, это я управляю королевством?» «Нет, это все она. Гортензия тут всеми командует». Послышались шаги, и в зал вошли две прекрасные девушки. В одной из них Эдвард узнал девушку из сада. Другая была принцесса Гортензия. Братья поклонились, а король представил девушек. «Это мои дочери, принцессы, старшая Гортензия и младшая Диана». Задира и Робби не сводили со старшей сестры влюбленных глаз, а Эдварду больше понравилась младшая. «Гортензия, эти юноши просят твоей руки», — вздохнул король. Принцесса холодно улыбнулась. «Я благодарна вам за оказанную честь, но вас трое, и мне нужно время, чтобы выбрать самого достойного. О своем решении я сообщу вам на днях». Принцев оставили жить во дворце. Свою комнату Робби отдал Кэтрин, а сам разместился у Эдварда, потому что с Задирой нельзя было жить и не драться. Когда им принесли ужин в комнаты, братья удивились, что их не пригласили к королевскому столу. «Понимаете, наша принцесса сегодня не в духе», — стал объяснять им слуга. Утром она нагрубила королю, в обед довела до слез бедняжку Диану. Король решил, что будет лучше, если вы пока побудете подальше от Гортензии. Завтра ее настроение улучшится, будем надеяться. «Но почему она ссорится с родными?» – спросил Робби. «Должна же быть причина». «Что вы, ваша светлость?» – возразил слуга. «Да разве ей нужны причины? Каждый день найдет к чему прицепиться». Сегодня она разозлилась на то, что Диана надела розовое платье. Обычно она заставляет сестру носить темное, чтобы та не заслоняла ее красоту. А король не угодил со своим вишневым вареньем. Ей, видите ли, надоели вишни, и она разбила вазочку с вареньем. «Ну и характер», — заметил Задира. «Прямо как у Виктории», — подумал он, но промолчал. «А она всегда такая?» – уточнил Эдвард. «Да, с самого раннего детства. Она, когда маленькая была, кусалась зверски, всех нянек перекусала, а подросла, стала всех своими капризами изводить и руководить всем королевством. Даже король не может с ней справиться». А однажды во дворец залетела коноплянка. Знаете, такая птичка. Поет она красиво. Принцесса посадила ее в клетку, а птичка в неволе не поет. Так она велела ее не кормить, пока не запоет. «И что?» – взволнованно спросил Эдвард. «Неужели птичка умерла?» Она бы и умерла, но младшая принцесса ее выпустила. Ох, и попала ей тогда от Гортензии. Эдвард улыбнулся, подумав про себя, что не ошибся в выборе. Когда братья остались одни, к ним присоединилась Кэтрин, которая из соседней комнаты все слышала. «Ну и жуткая жена достанется одному из вас», — сказала девушка и повернулась к Робби. «Жаль, если тебе». А Робби уже и жениться перехотелось. Поужинав, братья легли спать, но долго не могли уснуть. Каждый думал о своем. Эдвард впервые забыл о поэме. Все его мысли занимала Диана, добрая, милая и любящая стихи. А Задира решил завтра отправиться в гости к графу Нортону, чтобы повидать Викторию. Он был восхищен ее умением драться.
Да и по красоте Виктория не уступала Гортензии. А Робби, привычно усмехаясь, представлял, что сделают ему родители, когда вместо принцессы он женится на крестьянке. Утром за завтраком Гортензия потребовала внимания. «Послезавтра во дворце будет праздник в мою честь. Состоится турнир, в котором и вы должны принять участие. Я выберу победителя и открою с ним бал». Диана погрустнела. Ей казалось, что сестра выберет именно Эдварда. Он ведь самый красивый и самый лучший из братьев. Вздохнув, принцесса взяла книгу и пошла грустить в сад. Робби зашел к Кэтрин. Она чинила порванную во вчерашней драке рубашку Задиры. Так повелось, что девушка стала заботиться о всех братьях. Гладила им воротнички, пришивала пуговицы. Особенно много работы было с костюмами Эдварда. Он, когда думал, теребил пуговицы на своей одежде, так что за день они все отлетали. «Кэт, пойдем погуляем, город посмотрим», – позвал Робби. Девушка отложила работу и подняла на него глаза. «Ты плакала?» – удивился принц. «Немножко». Она стала прибирать со стола нитки, иголки и пуговицы. «Я не хочу, чтобы эта противная принцесса выходила за тебя замуж, но и помешать этому не могу». Робби довольно засмеялся. «Моя красавица ревнует?» «Очень смешно», – разозлилась Кэтрин. «Все, я ухожу отсюда». Смех оборвался. «Как испугался Робби! Если ты уйдешь, на ком же я тогда женюсь?» Кэтрин подозрительно посмотрела на него, решив, что принц издевается. Но он говорил серьезно. «Разве твои родители разрешат тебе на мне жениться?» – спросила она. «А мне не нужно их разрешение. Куплю мельницу или виноградник, а то и трактир откроем. Ты будешь пирожки печь. Заживем». Эдвард понял, что рифма, которую он ищет уже 2 года, вот-вот может прийти ему в голову. Чтобы никто не мешал ему думать, принц пошел в сад. Там он встретил младшую принцессу и снова забыл про поэму. «Вы опять грустите?» – спросил он. «Да, кажется, я влюбилась, но он не свободен», – печально сказала Диана. «Он что, женат?» «Нет, но у него есть невеста». «А он ее любит?» «Понятия не имею». «А может, он любит вас?» Эдвард заглянул в карие глаза девушки, и она поняла, что сейчас он говорит о себе. А Задира в это время приближался к замку графа Нортона. Он представлял себе встречу с дочерью графа Викторией, отважной и красивой. Но в замке девушки не оказалось. Она поехала кататься на новом жеребце, на которого никто не решался сесть, кроме Виктории, конечно. Граф повел Задиру осматривать владения. По пути он начал говорить о дочери. «Она добрая девочка, просто очень боевая», – рассказывал граф. «Подружек у нее в детстве не было, играла с братьями. А вы знаете эти мальчишеские игры? Драки, догонялки, лазанье по деревьям, всякие испытания на храбрость. Вот и вырос эдакий чертенок в юбке». В полдень девушка вернулась, живая и здоровая. Конь под ней был смирным и послушным. «Опять вы?» – увидев Задиру, грубо спросила она. «Дочка, ну, пожалуйста, будь вежлива с этим юношей», – попросил ее граф. Виктория смирилась. К обеду она переоделась и вышла в столовую в очаровательном белом платье. Задира и представить себе не мог, что Виктория так женственно и грациозна. Принц смотрел на нее с обожанием. Немного пообщавшись, молодые люди поняли, что у них много общих интересов.
и им легко и просто в обществе друг друга. Гуляя по Графскому парку с принцем, Виктория сказала: «А я так и не знаю вашего имени. Это же не тайна?» «Нет, что вы, простите меня за неучтивость и разрешите представиться. Меня зовут Ричард». Задира произнес свое настоящее имя. «Ричард?» Виктория его оглядела. «Вам не очень подходит это имя. Я бы назвала вас Задирой или Забиякой за ваш характер. Вообще-то меня с детства все так и зовут – Задира». Виктория обрадовалась. «Ну вот, Ричард – это имя для скучного принца или зануды короля». «Должен сказать, Виктория, вы опять угадали. Я действительно принц», – признался Задира. «Значит, вы приехали, чтобы жениться на одной из дочерей нашего короля, верно?» «Не совсем. Сначала я хотел, но потом передумал». «А она не только красива, но и умна», – подумал Задира. «Умная жена – это неплохо, да еще такая, с кем не очень-то подерешься. Она же просто находка для меня». «А почему вы передумали?» – не унималась Виктория. «Потому что я влюбился в вас», – решительно сказал он и поцеловал девушку. Возмущенная Виктория влепила ему пощечину и убежала. Задира решил, что больше ему здесь оставаться смысла нет. Он поехал кататься и во дворце появился только к ужину. Гортензия, как всегда, была сердита. Она нагрубила отцу, оборвала Диану, когда-то хотела что-то сказать, накричала на слуг, что одно блюдо слишком горячее, другое остыло, а третье недосолено. Злилась она потому, что на обед не пришли ни Задира, ни Робби. Последний обедал в городе вместе с Кэтрин, а Эдвард и Диана весь обед не сводили с друг друга глаз, как и за ужином тоже. И это довело Гортензию до белого коленя. «Где вы были? Можно узнать?» С холодной любезностью спросила она у братьев. «Я ездил кататься», — ответил Задира. «А мы, то есть я, был в городе, гулял», — сказал Робби. Гортензия обиделась и долгое время молчала, а потом приказала: «Завтра каждый из вас признается мне в любви, и я сделаю свой выбор». Ночью братья не могли заснуть. Они думали о том, как завтра помягче объяснить Гортензии, что уже не горят желанием быть счастливыми обладателями ее руки и сердца. Утром все трое были хмурые и заспанные. «Хороши женишки, с такими лицами не жениться, а умирать», – ворчала Кэтрин, доглаживая рубашку Робби. Женишки угрюмо усмехались и вздыхали. «А может, просто взять и уехать?» – предложил Робби. «Так не делают». Эдвард строго взглянул на брата. «Ты что, хочешь нас опозорить?» «Ты дописал свою поэму?» – спросил Задира. «Да», – Эдвард счастливо улыбнулся. «Ты не представляешь, как все оказалось просто. Нужно было только имя, ее имя. Это, наверное, судьба». Постучав, вошел слуга. Принцесса Гортензия велела принцам явиться к ней незамедлительно. В зале собрался весь цвет королевства. На троне сидела Гортензия, по обе стороны от нее король и Диана. Гортензия улыбнулась братьям. «Я решила не тянуть с выбором. Вы прямо сейчас здесь признаетесь мне в любви, и я скажу, кого я выбрала. Ну, кто начнет?» Вперед вытолкнули Робби. В руках его была гитара, так как он решил объяснить все в песне. Придворные притихли, и принц запел: «Где я только не шатался, где не находился,
Никогда я не влюблялся, а теперь влюбился. Нет в душе моей покоя. Это что ж со мной такое? Робби пел свою любимую песенку, подходящую на все случаи жизни. В ней было около 10 припевов с разными рифмами, что позволяло вставить в песню любое женское имя. В итоге девушка, для которой песня исполнялась, искренне верила, что это посвящено только ей. Робби выбросил все припевы, кроме одного, но его принц держал для финала. А пока шли куплеты, в которых перечислялись все достоинства его возлюбленной. Братья ухмылялись, они-то знали, чем все кончится. А Гортензия холодно улыбалась, слушая комплименты из песни, уверенная, что они предназначены именно ей. «В целом мире лучше нету, чем моя Катрин», — допел Робби и добавил. «Так что простите, принцесса, но я полюбил другую и не могу быть вашим избранником». Гортензия ахнула. Такого еще не было, чтобы при всех ей бросали в лицо подобные оскорбления. «Не печальтесь, принц, я выбрала не вас», — резко сказала она. Эдвард и Задира похолодели. «Значит, это один из нас», — прошептал старший брат. «Какой ты догадливый!» «Ну, кто теперь?» — спросил Эдвард. «Давай ты, я боюсь», — сказал бесстрашный Задира. Эдвард выступил вперед, достал свою поэму, откашлялся и взглянул на Диану. Она сидела неподвижно, бледная и напуганная. Наверное, все еще не могла поверить, что Эдвард любит именно ее. «Вот сейчас он признается в любви моей сестре, и она выберет его», — думала девушка. Как лучик солнца среди тьмы, как в ливень зонт над головой, как оттепель среди зимы, явилась ты передо мной. Все заулыбались такому началу. Гортензия соизволила милостливо кивнуть головой. Поэма была длинная и красивая, все рифмы безупречны. Эдвард приближался к завершению. «Я преклоняюсь пред тобой, ты как эфир благоуханна. Прошу я, будь моей женой, моя прекрасная Диана». Эдвард встал на одно колено и склонил голову. Придворные зааплодировали. Диана расцвела в улыбке. А Гортензия лопалась от злости, но старалась этого не показывать. Король взял Диану за руку и подвел к Эдварду. «Я прошу руки вашей младшей дочери», — заявил Эдвард. «А ты поумнел, я вижу». Король был доволен. «Ну что ж, я согласен. Женитесь и будьте счастливы». Гортензия встала с трона. Глаза ее метали молнии. Таким взглядом можно и убить кого-нибудь. «Я полагаю, принц Ричард тоже передумал?» — спросила она дрожащим от гнева голосом. «Точно!» — Задира кивнул, ужасно довольный, что ему не надо ничего объяснять. Глаза Гортензии сузились. «Надеюсь, вы трое понимаете, как сильно меня оскорбили. Стража, отведите этих горе-женихов в тюрьму и стерегите их как следует. Я устрою им завтра веселое развлечение. Они будут биться на турнире со всеми рыцарями, которые подали заявку на участие». «Но это несправедливо, они же погибнут», — вступился король. «Они и заслужили смерть», — крикнула разгневанная Гортензия. «Сестра, что ты делаешь? Опомнись», — взмолилась Диана. «А ты молчи, предательница, и ее тоже заприте где-нибудь». И плачущую девушку увела стража. Король вздохнул, но промолчал. Он не мог противостоять своей властной дочери. Принцев посадили в маленькую каморку,
с дверью, выходившей прямо на поле боя. Робби наигрывал на гитаре задумчивый мотив и думал о Кэтрин. Братья тоже вспоминали своих возлюбленных и вздыхали. На турнир собирались зрители. Среди них были и горожане, и знатные вельможи, и придворные. Принцесса Гортензия объявила об изменении в условиях турнира. Победителями турнира станут те, кто убьет этих 3 негодяев, оскорбивших мою честь. И принцев вытолкнули на поле. Правда, чтобы бой был интереснее, им позволили взять свое оружие. Но их было всего 3 против 20 рыцарей, вооруженных до зубов и готовых на все ради победы. «Сейчас кого-то будут бить, и я даже знаю кого», — сказал Робби, глядя на приближающихся противников. «Ничего, справимся», — храбрился Задира, но и он видел, что силы не равны. Начался бой. Задира так отделал 2 первых смельчаков, что рыцари решили не пытать счастья по очереди, а наброситься всей толпой. Эдвард и Робби дрались не хуже, но у них не было такого боевого опыта, поэтому вскоре рубашка Робби окрасилась в красный цвет. «Я умираю!» – закричал он и упал. Гортензия зааплодировала, а 2 стражников унесли принца с поля боя. По правилам они должны были вывести его за пределы города, но им хотелось досмотреть турнир. Чего с ним возиться? Все равно мертвый, ему без разницы, где лежать. А мы можем самое интересное пропустить. Кидай его здесь и пойдем. Они оставили Робби в траве и ушли. Тут же к нему подбежала Кэтрин, вся в слезах. «Робби, милый мой!» – запричитала она. Робби приоткрыл глаза, убедился, что рядом только Кэтрин, и поднялся. «Ты живой!» – обрадовалась девушка и бросилась его целовать. «Но как?» «Что же, я зря в королевском саду вишни собирал?» – спросил он, доставая из-за пазухи раздавленные ягоды. «Живой я принесу братьям больше пользы. Идем собираться. Я ведь сразу предлагал уехать, пока не поздно». Они прокрались в свои комнаты и в спешке стали складывать вещи. Вдруг в комнату вошла Диана. «А я думал, вы сидите взаперти», – удивился Робби. «Нет, придворные жалеют меня. Они и запирать не стали, просто от сестры увели. Я сейчас была на турнире, и она заплакала». «Как они?» – встревоженно спросил младший брат. «Держатся пока. Я пришла попросить вас, заберите меня отсюда. Я не могу больше жить с Гортензией». «Почему бы и нет?» – согласился Робби. «Я вообще-то собираюсь еще кое-кого отсюда забрать, и желательно в живом виде». А братья уже с трудом сдерживали напор рыцарей. Задира дрался как лев, но и он был не из железа. Помощь пришла неожиданно. Среди зрителей была Виктория с братьями и отцом. Когда девушка увидела на поле Задиру, она ощутила странное волнение, поняла, что боится за него. А когда Робби унесли с арены, Виктория испугалась по-настоящему. Девушка она была решительная и, недолго думая, сообщила отцу, что идет на помощь Задире. «Ты что, влюбилась?» – не понял отец. «Похоже, что так», – ответила девушка и, обнажив шпагу, бросилась в бой. «Что происходит?» – возмутилась Гортензия, когда на поле появилась девушка со шпагой, и от ее метких выпадов стали один за другим валиться рыцари. «Кто это такая? Что она там делает?» Один из придворных, подхалимый сплетник, низко поклонился и сказал принцессе, что это графиня, в
которую влюблен один из принцев. Гортензия улыбнулась так, что от ее улыбки вздрогнули даже самые смелые придворные. Так она была похожа на мерзкую гримасу. В таком случае пусть останется. С удовольствием посмотрю, как на ее глазах погибнет этот негодный принц. А может, ее убьют и раньше. Сражение тем временем становилось все более напряженным. Сбившись в кучку, трое против целого отряда, Виктория, Задира и Эдвард, собрав последние силы, отражали атаки противников. Старший сын графа Нортона вдруг вскочил и заявил: «У меня только одна сестра, и я не позволю этим мерзавцам убить ее. Виктория, держись, я иду тебе на помощь». Следом поднялся второй брат Виктории. Он был послушным и спокойным, поэтому прежде чем убежать, извинился. «Прости, папа, но Виктория в опасности, и я должен ей помочь». «Да что, я не отец, в конце концов», — возмутился граф. Вытащил шпагу и отправился следом за сыновьями. Диана пошла узнать, как проходит бой. Когда она вернулась и сообщила, что дерутся не двое, а 6, Робби и Кэтрин воспряли духом. «Еще не все потеряно», — воскликнул Робби, и они, вскочив на лошадей, направились к месту схватки. Неожиданно галопом въехав на поле, Робби разогнал остатки рыцарей. За ним скакали оседланные кони. И Гортензия догадалась, что задумал принц. «Стража!» — закричала она. «Не дайте им сбежать, убейте всех!» Но стражники ответили: «Сами убивайте, они так храбро сражались. Мы уважаем смелых людей и не тронем их». То же самое сказали и рыцари. Одни искренне, другие устав драться и боясь за свою жизнь. Гортензия, красная от злости, бросилась прочь, а все остальные стали поздравлять победителей. Король пригласил их остаться во дворце и отпраздновать счастливый исход поединка. Но Эдвард сказал: «Не обижайтесь, Ваше Величество, но мы поедем домой. Не по душе нам ваш дворец, и Гортензия ваша тоже. Лучше вы к нам приезжайте на свадьбу». «На 2, — поправил Робби. «На 3, — уточнил Задира. «А кто же из нас все-таки будет королем?» — спросил Эдвард. «Ведь никто из нас не женится на Гортензии». Младшие братья переглянулись, улыбнулись и одновременно кивнули на старшего. «Ну ты же дописал поэму». И возразить было нечего.